Давайте представим очень интересную, возможно, смешную и нелепую картину. Если в нашей церкви, вот, например, протестантские собрания, придет сейчас Иисус Христос. Естественно, Он придет в каком-то теле, не прославленном, мы Его не узнаем. И в какой-то момент Он начнет учить. Представьте, Иисус приходит и говорит свое слово, которое мы читаем в 4 Евангелиях, о том, как душу спасти, да? О том, что кто не откажется всего, что имеет, не может быть моим учеником, с вас будут смеяться. Если ты идешь за мной без креста, недостоин меня. Если душу свою будешь сберегать, не отдашь ее, то ты ее погубишь. Вот представим, да, приходит такой Иисус Христос и начинает учить наше собрание. И тут мы на него такие смотрим, такие, не понял. Мы тут уже все спасены, мы тут уже веруем, что Иисус Христос для нас сделал. Мы тут веруем, значит, в то, что мы назвали его Господом Спасителем, Иисус доволен, и поэтому мы имеем вечную жизнь. Мы тут уже, значит, все цитаты про спасение разобрали, благодатью мы спасены. Что за учение? Это кто такой? Естественно, такого Иисуса Христа надо гнать, потому что он что делает? Он берет и наезжает на наше спасение. Беда? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А это был истинный Иисус Христос. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, так может поэтому у нас... Ой, мне даже неприятно это говорить, потому что такое ощущение, что я тыкаю на кого-то пальцем. Хотя я просто говорю теорию, но, к сожалению, ее так много вокруг. Ну ладно. То есть, неужели мы не видим, что мы стали земными людьми? Очень много. Наши собрания земные, мысли по земному, очень много. Опять же, я не тыкаю ни на кого пальцем. Это только говорю для того, чтобы не оказаться мне там. То, чтобы вам не оказаться там. Потому что истинный Иисус, тот, которого слово мы читаем, тот, который умер на кресте и открыл выход из царства тьмы, Он же любит нас. Он же против всяких живых духов выступает. И он же ай-яй-яй, переживает и плачет за нас, чтобы мы души свои не погубили, чтобы его невеста, его церковь, она не осталась блудницей, не осталась в Вавилоне, она не была обманута. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзья, Иисус Христос истинный Бог и жизнь вечная. Его Слово вечное, Он и есть Слово Божье. И если Его Слово дерется с нашим спасением, если Его дерется Слово с нашим учением, давайте определяться, кого мы выбираем. Мне вообще все равно, чье-то мнение, мне все равно свое мнение. Меня волнует мнение истины. Как перед этим я говорил, истина никому не покоряется. Это просто мысль, которую я озвучиваю. Иисус говорит, истина, она над всем, Он есть Господь. Он никому не покоряется, Он не спрашивает мнения. Ой, дорогой друг, если хочешь идти за мной, я тебе денег дам, я тебе славу дам в этом мире. Нет, так дьявол говорит. Иисус говорит, если хочешь идти за мной, откажись от всего, что имеешь. Да, если ты богат и ты любишь свое богатство, у тебя сложный выбор. Получается, тебе нужно полюбить истину больше. Но если ты бедный, несчастный, ничтожный, гниющий, умирающий, тебе гораздо легче. Поэтому Иисус говорит, блудники мытари, приди вас идут в Царство Небесное. А фарисеи отвергли волю Божью о себе. Они были богаты своим учением, богаты своим положением. Они даже из зависти Иисуса распяли. Из зависти. Они говорят, вы ничего не успеваете, весь мир за ним идет. То есть люди, гневые были люди. Потому что они хотели не истины, не Бога. И Он говорил, знаю вас, у вас нет любви к Богу. Если бы вы любили Бога, вы любили бы меня, потому что я от Него и шел. Это тот же самый Дух, который в полноте пришел. Вы бы поняли, что мое слово ведет вас в Царство Небесное. Какой мрак, какой ужас происходит на этой земле. Смотрите, у меня есть радостная новость. Радостная, очень радостная. И Иисуса Христа никто не может приватизировать. Дух Святой никто не может загнать в клетку и сказать, ты будешь служить нашему учению. Да сейчас. Никому Он не будет служить. Он есть царь всего. И Он ищет тех людей, которые ищут Его. Представьте, какая радостная новость. Сидя у себя на диване, сидя у себя дома, открыть свое сердце для Господа, сказав, Иисус, истинный Бог, жизнь вечная, мне нужен Ты, откройся мне. Сам Господь этого человека ведет, сам Бог ему ответит. Мимо фарисеев, мимо законников, мимо религии, мимо великих этого мира, которые о себе подумали, что у них есть какая-то власть что-то раздавать. Нет. Иисус задумал не так. Вселюсь в них, буду ходить в них, буду их Богом, будут моим народом, и каждый от мала до велика будет знать меня. Его дух невозможно остановить. Его невозможно остановить, его невозможно ограничить. Поэтому радостная новость. Если я желаю Господа, я Его найду. Если ты желаешь Бога, ты Его найдешь. Но при поиске Бога, пожалуйста, послушай Его. Убери все, что ты знаешь, не построенное на Его учении, на Его слове, на Его жизни. Убери все, потому что это же будет мешать тебе. И если ты готов, как ребенок, прийти и сказать, я ничего не знаю, но я хочу тебя настоящего, я хочу тебя живого, святого Бога, я хочу быть правым перед тобой, я хочу смысл жизни. Тогда ты открываешься для
духа жизни, для духа истины. И он будет тебя вести, никто тебя не остановит. Знаешь почему? Потому что он сильнее всех. Потому что никто не может его остановить. Потому что никто не может похитить нас из руки его. Отец мой более всех. Поэтому, дорогие друзья, тех, кто жаждет, тех, кто богатые, я вас не поздравляю, но тех, кто жаждет Бога, жаждет истины, тех, кто ищет, кто устал от религии, от обмана, от всяких теорий, которые не работают. Сколько я видел за всю свою жизнь покаянных, рожденных свыше, в кавычках, людей, которым говорили, что все, они уже небесные, но куда они деваются? Как мало осталось верующих людей, к сожалению, с которыми молился, с которыми духом наполнялся, чего только не было, куда они делись? Теперь они атеисты. Почему? Да не было никакого там рождения свыше. Люди получали что-то от Бога, но так никогда не умерли для этого мира. Не знаю, потому что искали чего-то своего. Слишком много нас становится либо теплыми, либо религиозными, но никак не небесными, давайте честно. Но Иисус живой, Его царство реальное, Его сила реальная, Его слово реальное, и ищущий Его реально Его найдет. Ой, пусть нас Бог благословит. Кто жаждет, иди и пей. У тебя есть Божье Слово. Но будь, пожалуйста, внимателен, чтобы на нем строить. Но если ты жаждешь, тебе Дух Святой это покажет, ты все уберешь. Просто ты себя спасешь много времени и сил, когда ты скажешь, я ничего не знаю, как должен знать, пока ты мне Бог не открыл. Если я построил на чужих проповедях, на чужих мнениях, я не хочу этого. И все, и такой человек оставляет уже как минимум свое знание, оставляет свою религиозность и уже открывается как ребенок, чтобы Дух Святой его учил. Короче, я так хочу, чтобы, друзья, Царство Божие распространялось, потому что это Бог хочет, Он вкладывает это желание внутри, побуждает записывать это видео. Ой, пусть Бог вас благословит, потому что Он не ограничен. И Он находит каждого, знает каждого по имени, кто ищет Его. Он так внимательно следит за каждым человеком. Я это знаю, мне это Господь открыл своим духом. Ночью я прочувствовал, как Он внимательно следит за теми, кому Он нужен, кто Его ищет. Сам Бог. Сам Бог. И никакой религиозный лидер, никакой фарисей вас не остановит, потому что Господь Бог выше всех, никто не похитит из руки Его. Но ищите Его голоса, Его, не оправданий своих всяких, которые дьявол нам такое количество наделал. Друзья, пусть Бог благословит. И любовь Божья в истине, она исполнится в наших жизнях. И Его планы, чтобы мы были теми, кем мы называемся, теми, кем мы должны быть. Но часто от нас осталась только оболочка. Да, не будет такого, потому что все есть для нас.